Школа снайперов и огневой подготовки Патриотов готовит желающих патриотов На защиту города и страны Юрий, вам слово Всем добрый день На сегодня мы видим Что происходит в нашей стране Когда армия полностью деморализована И практически отсутствует Работа правоохранительных органов С ней происходит то же самое На юго-востоке страны Сегодняшний день отстаивают нашу державу Патриоты Те люди, которые созданы ну, и объединились в виде батальонов и принимают там активное участие. Когда проходил Майдан зимой, на Майдане многие политические силы говорили, что нашим украинцам, для того, чтобы мы могли сами обороняться и не было больше военных противостояний, будет дана возможность и будет принят закон об оружии. После того, как Майдан прошел, все практически политические силы отказались от этого оружия и сказали, что закон об оружии принят в ближайшее время не будет. По одной причине. Потому что они увидели, что произошло с властью, которая была, и тем более, что может произойти с ними. И для них это очень, скажем так, большой сдерживающий фактор и страх перед тем, чтобы у обычного гражданина было оружие. В связи с агрессией извне и внутренними конфликтами на территории Украины, население Украины на сегодня необходимо, чтобы каждый житель, желающий патриот, имел возможность обучаться и оттачивать свои навыки владения оружием. Поскольку не надо надеяться, что, кто что сегодня кто-то из извне защитит нас. Надо только быть уверенным, что это мы сделаем каждый сам, каждый в своем дворе, в своем городе и все вместе на территории Украины. И опять же, в парламенте был на подписание законопроект о том, чтобы в начальных учебных заведениях начать опять, как было раньше, призывная военная подготовка. Верховная Рада сказала, этого не будет. По какой-то причине опять не дают нашим людям и нам с вами право обороняться. Исходя из всего этого, Украинская Ассоциация владельцев оружия совместно с патриотами, это с братством православным. Почему именно с братством? Потому что часть ребят участвует в составе подразделения Киев-1 по защите нашей родины. Они предложили и сказали, давайте мы как бы объединим людей, а вы своими специалистами помолите их подготовить. Вот на сегодня Украинская ассоциация владельцев оружия, имея у себя в членах специалистов, именно военных специалистов. В плане оружейной подготовки готова взять на себя обязательства по подготовке жителей. Начнем с Днепропетровска, а дальше мы хотим это развить по всей стране. Почему это будет школа снайпера, снайпинга и огневой подготовки? На территории нашей области на сегодня насчитывается больше 150 тысяч владельцев единиц оружия. Из них охотничьим оружием владеют более 50 тысяч человек. Но подготовка охотника далеко не соответствует подготовки военного. То есть даже профессиональный охотник,